Новый проект. Будем делать квартиру для себя. Старый фонд, пятиэтажка. Вот. Будем здесь и стальные трубы менять, и обои полностью все это сдираться будет, окна будут меняться, балконные двери, потом уличный балкон. Будет это все делаться, до ума доводиться. Пока что такое, эта стенка будет сноситься, потому что она не настоящая, фальшь. Из ДСП сделана. Надо сделать, если делать, так стена бетона небольшой толщины, там 10 сантиметров. Вот такая вот квартирка стандартная, 55-56 квадратов. Вот состояние ее сейчас. Санузла, воды нет, разведенные. Жили все тут так очень. То продавали, сдавали бы бывшие владельцы. В общем, имеем вот такую вот теперь работу, для того, чтобы потом в будущем жить. За процессом будет потом вылаживать, все будет видно. Это тут одно металлопластиковое окно, оно будет убираться, будет ставиться другое, немножко больше и новое. Везде деревянное, тут одно окно было только металлопластиковое. Такие вот слоя тут были наложены, все это будем переделывать. Жили дедушка с бабушкой. Потолки это все сдирать надо. В общем, есть над чем работать. Новая история. Тут, конечно, потолок просто шпаклевать надо будет, отчухивать. Окна потом поменять. Сантехнику проверяли тут соединение. Соседям надо будет в гости заскакивать, проситься поменять трубы. Захотят ли они, тоже вопрос. Кстати, трубы оцинкованные еще, сделанные в Советском Союзе, вот оцинковка. Она не ржавеет, как таковая. По крайней мере, по наружу. Внутри неизвестно состояние, но снаружи она не ржавеет. Вот. Что очень хорошо. 40 лет трубам не будет. Так что, вот такие вот дела. Так снимается потолок. Уже раскрушили стенку, убрали, сделали пространство, потому что здесь была стенка из ДСП. Вот оно сложенное. Убрали все. Теперь можно будет делать свои перестенки. Вот. Пока что еще хламу много. Еще есть над чем работать. Обои снимать. Хотел сделать экскурс такой вот по квартире, которой будет делаться ремонт. Здесь уже идет процесс подготовки полностью под дальнейшие работы. То есть это у нас комната одна, небольшого размера, это пятиэтажки. Окна выходят на одну сторону дома, а если пройтись вот дальше, то получается, что проходной. Вот мы вышли сейчас в коридор, вот он, и дальше там коридор, вход в квартиру. А здесь
вот в другую комнату помещения. И здесь во двор окна выходят. Это, кстати, старое окно металлопластиковое, тоже будем менять. Потому что тут тоже все так очень интересно сделано. Еще тут вот надо снимать обои. Вот в этом помещении потолки тоже уже снятое было, наклеенный полипирестирол, но его уже все это сняли и выкинули. Осталось еще здесь старый диван разобрать, выкинуть его надо, чей-то предыдущий хозяин. Вот. И остатки еще это все поснимать, подготовить. Пол еще тоже надо будет сдирать. Вот. Ну, здесь был, кстати, перестенок тоже вот в этом, вот так стоял перестенок искусственно сделанный, вот из этого ДСП. Его мы снесли, потому что будем делать нормальный перестенок уже с пенобетона. Все-таки решили будем ставить перестенок, чтобы была еще дополнительная небольшая отдельная третья комната, потому что квартира как бы трехкомнатная считается. Вот. Поэтому сделаем отдельную комнату. Также здесь еще много чего. Еще балконная дверь. Меняться будет все это вместе с окном. И все это естественно. Мусор, куча, это все вынесется, это будет пустое пространство. Также санузел будет переделываться, полностью совмещаться будет ванна с самым углом. Ну, вот тут получается две двери, одна ванная, другая. Это уберем, сделаем нормально ровное помещение одинаковое, перестенок между туалетом и ванной. Снесем, чтобы это все было нормально. И кухню. Кухню тоже порядок наведем, расширим эту стенку, возможно, немножко ее туда на 30 сантиметров отодвинем, потому что кухня такая, 5 квадратов, ну, маловато. Можно сделать чуть-чуть больше пространства, чтобы было больше рабочих поверхностей здесь, и оно будет более культурное. Это окно уберется, вынесется, будет просто стенка, потому что не нужно это окно. Ну. Для меня проще мочить обои, смачивать обои быстро и качественно. И надо четкий иметь план действий.